Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. И прежде чем мы начнем, прошу вас подписаться на мой YouTube канал, поставить лайк этому видео, для вас это несколько секунд, а для меня это важно. Ну что, мы начинаем. Что мы будем делать? Расскажу краткую предысторию. Это наш клиент, я пригласил нашего партнера с Бреста, он смонтировал нам топку, и мы сейчас Эдиком будем ее плесовывать частично и заросами до этой отметки. Дальше у нас будет венецианка идти. И заразец это польский кафелькар, очень элитный, дорогой и красиво смотрится. Это у нас будут, ребята, угловые элементы. Это угол идет на полочку. И также уже мы сам низ аккуратненько выставили. Сейчас Эдик подрезает вот здесь правую часть нашего угла. И также вот этот мы уже кафель срезали. Кстати, ребятки, кафель очень хорошо режется. Мы уже с собой станок не брали, так как угловые элементы он не отрежет. И практически сколов нет, вот как видите. Это у нас идет заводская часть, это у нас уже рез идет. Все выставляем очень аккуратненько. Будем клеить на плиточный клей СМ16 цеужазит. Так как у нас в Минске только был один пешок смеси Хафтон Бертель, мы будем использовать где у нас будет идти самая нагреваемая часть. Вот здесь будем его использовать. Эту всю часть мы будем залаживать кирпичами. Привезли с собой кирпичик. Вот, он сейчас пока оттаивает, так как он замерзший. И сейчас давайте посмотрим, что там делает Эдик. Немножко можно аккуратненько. Вот он. Режет кафель. Поставили нашу машинку здесь. Вот так вот себе, тёпленько. И будем потихоньку, ребятки, приступать к работе. Сейчас мы все подрежем, сделаем и будем уже монтировать. Ребята, мы выставили первый ряд. Здесь мы вставили часть кафеля. Также, вот, как я говорил ранее, вот мы здесь тоже его подрезали. И также нам пришлось немножко потащить камень, чтобы уменьшить зазор. Это можно и потом в углу сделаем, чтобы было у нас все красиво. Так у нас получается здесь. И то же самое вот с этой стороны у нас тоже идет так красивенько. Ребята, продолжаем дальше мы работать. Выставили угловые кафелины и уже потом мы закладывали середину. Вверх мы склеиваем скотчем, низ мы с 4 сторон делаем опору с таких клиньев, так как если будет у нас клей подсыхать, чтобы он не седал. Используем клей СМ16 цеужазит, это у нас плиточный клей. И также делаем такую вот разметку по кафелю, так как здесь идет глазурь, и маркером не хочется чертить, чтобы потом у нас не
он не попадал вот в эти выемки. Клеим скотч и так вот аккуратно прочерчиваем. Значит, с этим надо будет аккуратно здесь пилить, это миллиметров 5, да? Ну, тоже дисковым бронешу, вижу, как он будет. И, ребята, очень пилится хорошо. Все, продолжаем дальше. Ребята, мы на сегодня закончили, что мы сделали. Получается, выложили нижний ярус, замазали замки, склеили их раствором. Клинья мы оставляем, чтобы они у нас были. Если, как я говорил, плиточный клей сядет, то клинья не дадут это сделать. Оставался раствор, мы положили 4 кирпичика. Вот такая у нас получается красотуля. Все будет чутенько. Уже приедем завтра в 5 часов вечера и уже будем делать вверх. Ребята, продолжаем дальше. Мы в пятницу выжили из кирпича основание. Все здесь и хорошо проклеили. Кто-то меня спрашивал, мы только приклеили на плиточный клей. Да, ребята, мы снизу приклеили на плиточный клей. Также склеили 2 кафеля в замок и заложили все кирпичом. То, что здесь все надежно и хорошо. Сейчас мы спилили угловой кафель, чтобы нам выйти сюда на вот эти швы, чтобы здесь у нас было красивое продолжение нижнего шва. Эдик хорошо промачивает. Так будем ее ложить на раствор, и нам нужно некоторое время на движение. И вот эту кромочку мы еще проходим наждачкой. Наждачка у нас получается 80-я, чтобы у нас была такая фасочка, чтобы сюда легла хорошо фуга. Все, ребятки, промачиваем, чтобы все было хорошо. И сейчас будем укладывать. Ребят, продолжаем дальше. Вчера вот выставили наш подоконник, он уже высох. У нас есть маленький недочет. Нам не довезли один подоконничек, уже его заказали. Это мы уже его сюда подставим чуть попозже, как привезут. Нам главное, что нам хватило на боковые вот эти стенки, чтобы у нас было пирание. Мы сейчас выставили размер угловые и разрезы с учетом нашей верхней перемычки, то бишь карниза. Сняли здесь этот и размер, у нас получился 111,5. Также его перенесли сюда. И вот крайние угловые элементы мы будем обрезать на 2,5 сантиметра, чтобы у нас было сюда смещение. Если же делать вот так и смещать на 2,5, то у нас здесь будет в середине некрасивая такая вставочка на 5 сантиметров. И пилить вот эти карнизы, чтобы у нас это и вставки не было, а было чуть шире, то это будет некрасиво. Вот, и мы решили сделать так. Лучше здесь будет пусть целыми элементами, но мы подрежем эти угловые, и здесь их особо-то видно и не будет. Так и здесь у нас идет камень, потому что будет все у нас четненько.
Сделали, ребята, боковые стеночки. У нас получается здесь 3 ряда и с обратной стороны 3 ряда. Вот такие угловые у нас целые. И заднюю часть вот мы срезали на 2,5 сантиметра. Потом здесь будем уже зафуговывать. Я думаю, что специальным таким шасором для расшивки и фуговки кирпичной плитки. Вот, чтобы у нас было все красиво, потому что фуга будет плыть, она хорошо подсыхает, так еще сам этот камень прыгает. Я думаю, что будет красивенько. Также здесь у нас получается все четненько, отлично. Вот, высохнет, будет четко. И готовим мы перемычку. Спилили вот здесь ребра, также отторцевали где-то на 5,5 сантиметров, чтобы она у нас была поменьше. Так у нас не получается по размеру. Вот здесь тоже мы подвесы сейчас будем упаковывать раствором и склеивать между собой на плиточный клей СМ-16. Будем также вставлять саму арматуру. Ребята, мы изготовили перемычку. Между собой склеили на плиточный клей. У нас углы идут чуть меньшего размера, на пару миллиметров. С помощью клиньев мы чуть-чуть их выдавили. Также с этой стороны мы вставили 2 арматуры. Вот, загнали их по максимальному. Также вот здесь сделали выпуски для увязки следующими изразцами. Здесь мы добавили в раствор киевшамдит, чтобы ее облегчить перемычку. И также вот сделали 2 таких боковых стеночки. Смотрится все четненько. За 5 дней оно подсохнет, так как мы уже сюда приедем во вторник. Завтра уже будет праздник, крещение. Здесь у нас такой красивый собачка. Немножко смущается, да? Да? Все, ребятки. До вторника. Просто. Ребята, наша уже перемычка за несколько дней уже подсохла. Так, все-таки приподнимем немножко, видите, все она. Вот видите, вся она держится. Все отлично, мощно. Сейчас уже с этим будем ее крепить и делать уже боковые крепления для изразца. Здесь мы примеряли, и чтобы не отбить сам кафель, обклеили скотчем. Предварительный монтаж насухо, чтобы все проверить, чтобы у нас все совпадало. Вот здесь, ребятки, по зазорам, чтобы все было четненько. Вот, и сейчас уже будем мешать хафт мертель и будем уже ее клеить, чтобы у нас уже спокойненько здесь сохло. Ребята, наши боковины от перемычки подсохли, держатся мощно, надежно, как справа, так и слева. Вот, все получается четненько все.
Сейчас уже будем с Эдиком закладывать уже внутреннюю часть, она уже будет полегче. Самое сложное у нас была это перемычка. Сейчас сюда поставим монтажную рамочку и будем уже думать, как нам красиво сделать. Заказали недостающий элемент в виде подоконника. Как он приедет, так сразу мы его сюда приедем, тоже поставим. Нарезали ребята сюда и разрез по 14 сантиметров. Его подготовили. Наждачкой сошлифовываем вот здесь вот такую фасочку. Клеим вот на такой хафт-мертель белого цвета. Так и сам мешочек. Это остатки роскоши. Собрали последний мешок с Минска. Вот это Австрия. Астрофлам. Вот. Все, ребятки. Будем клеить. Ребята, сейчас будем фуговать вот швы. Купил вот такую фугу жасминовую. Она будет осветлять швы. Есть другой цвет, но он уже более такой будет темный. Я думаю, что цвет подойдет. Эдик здесь у нас фугует незаменимым инструментом. Это вот палец. Так как здесь рифленые поверхности вот здесь. И по-другому сюда не подлезть. Вот. Вчера вот мы вот здесь все клеили. Сейчас аккуратненько все подсохнет. Сейчас еще здесь вот снизу все промажу. И покажу, что у нас получилось. Зафуговали мы, ребята, швы. Вот так смотрится очень красиво, необычно. Фуга у нас не сильно светлая и не сильно темная. Она чуть подсохнет и будет светлее. Вот так у нас все выглядит. Красота. Да. Ребят, приехал на Европочту. Мы долго это ждали. Прямо сейчас мы вскроем. Все проверим. Чтобы все было четненько. Упаковали так. Все у нас воздух даже смотреть. Вот у нас, как ребятки, кафель на камин. Сейчас его проверяем. Все, супер. Все, ребят, будем ставить. Скоро будет продолжение. Ребята, на этом мы будем заканчивать свое видео о монтаже кафеля. Он так у нас, ребята, красиво смотрится. Наша долгожданная плитка кафель в виде подоконника стала по размерам все четненько. Не нужно было подрезать. Я сразу же зафуговал, чтобы он уже одновременно все высохло.
На этом я буду заканчивать свое видео. Если кому наш ролик понравился, ставьте такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребятки, всем пока и до новых встреч.